Чтобы гнали к Дате и сети было дорого перекладывать на тот момент. Вот в ДНХ это э, постоянная борьба природы со стройкой. То есть, есть масса проектов застройки в ДНХ, один из которых мы видим в предыдущем. можно назад. Там очень интересное решение. Там вообще построены мосты через. Э, Сосновского, проспект. Вот, и какие-то 50-этажные сумасшедшие дома. То есть, ну, очень хороший такой контекстуальный подход для города. Хорошо, что у нас не было столько денег, чтобы это воплотить. Вот, мы видим еще много разных, не менее прекрасных проектов. Последний, да, внизу справа это проект детальный план планировки, который сейчас проходит общественные слушания. Часть из домиков справа, видите, они уже построены, вот. И, в принципе, есть шанс, что остальное тоже достоин. А что мы сделали с ВДНХ? То есть мы э, были приглашены на дискуссию с администрацией, по которой придумала кинуть идею в массы и решить извлечь какую-то стратегию развития для себя. Но ну, как мы поняли, что у них, у нас с ними немного на, на первых порах интересы разбегаются, мы сделали форсайт, форсайт стратегии, то есть это не не что нужно сделать, а как это нужно делать. Он есть в интернете, там в принципе в конце будут ссылки на него, можно будет посмотреть. Он очень длинный, я его здесь не буду показывать. Потом мы его, этот форсайт, скинули всем знакомым профессионалам-урбанистам и получили от них ответы. Вот, например, Штефан Неч, член САКАРП, он нам написал очень длинный развернутый ответ, что нужно делать с этим. Это тоже можно посмотреть в интернете. Потом мы провели воркшоп. Воркшоп на ВДНХ, в котором участвовало три команды из 22 участников. Три дня. Три дня мультидисциплинарные команды создавались стратегии развития. Дальше. Мы поехали на ВДНХ сначала, конечно же. Воочию убедиться, что там происходит. Дальше. Вот. Потом долго-долго бурно э, общались, совещались критиковали друг друга и в итоге получили три стратегии. Одна in heaven», а, а, из них называется ВДНХ, из Юнинга который стал советский тематический парк Комрадланд. Вот. Вторая территория возможностей и третья пульс леса. Всех их можно найти в интернете. Еще интересная деталь, что мы не только делали стратегии, но и моделировали пространство физическое, делали зонинг для этих для этой территории с помощью благодаря кис-ассоциации, которые нам очень легко и быстро это все сортили. Вот. Дальше можно там бам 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 да. Вот этот, да, один. Пар, это кусочки с воркшопа, просто чтобы передать настроение, там люди презентуют результаты. Также сумме люди, которые заниматься с этим бизнесменами, которые мы будем потому что это наши основные такие которые мы больше всего в санкт и ребрендинг. А, вот. И еще пару слов про систему мониторинга, которая тоже будет большой частью а, нашего проекта. Парас. Это а, хочется нас. Объединить... Спасибо, Роман. А, я прошу вопросы. А, есть вопросы? Да, света? Мікрофон вокрафом вот, вот. Роман, як я, я як учасниця воркшопу, хочу задати запитання таке: скажи, будь ласка, чи буде продовження? Якщо буде, то в якому напрямку воно буде? І ну не знаю, інвесторам якимсь, чи показувалось взагалі? Дані розробки, які ми не робили. Дякую. Шановна Светлана, ви брали участь в цьому воркшопі і ви бачили, що ми зробили сценарії, які інвесторам показувати недоцільно, бо там немає цифр. Так. Ми нічого фізичного не розробили. А продовження може бути. Але uh, я думаю, що ну, взагалі е е є я думок провести декілька воркшопів там, з дітьми, наприклад, з професіоналами, проєктувальниками Зікар, Пінсал і, може, ще з кимось. На цій території треба багато думати, щоб вирішити, як її краще використовувати. І гуртом. Ну, Слідкуйте за новинами.